Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. Сегодня, вопреки всему, несмотря ни на что, я расскажу вам о смартфоне под названием Infinix Note 30 Pro. Что это такое и с чем это едят? Давайте представим, что это реклама. Здесь есть беспроводная зарядка, 66 Вт обычной зарядки, 5000 мАч аккумулятор. Помимо этого, мощный процессор G99 Helio, который выбивает больше 400 тысяч баллов в Antutu. Помимо этого, 108-мегапиксельная камера и его фронтальная и основная камера могут снимать в 2К. Ну а на этом мы закончим. Почему? Потому что это Infinix. И для меня довольно странно обозревать девайс от Infinix, который я искренне люблю этот бренд, третьего эшелона, но он вроде бы не обманывает и не особо из себя ничего не изображает. Здесь они постарались поизображать. Почему? Потому что ценник у него вот у этой штуки прямым текстом конский. Какие здесь подводные камни, какие минусы, плюсы вот этого вот великолепного аппарата, я сегодня вам расскажу в ролике. И я долго созревал сделать на него обзор, потому что надеялся, что на него прилетит обновление. Но оно не прилетело. И даже если бы оно прилетело, за эти деньги смотрим. Распаковка. Поставляется данный смартфон в коробке из плотного картона, упаковано все стандартно. Смартфон пришел, разумеется, целый. В комплекте у нас сам смартфон, чехол пластиковый, довольно убогий, все с этим согласны. Без чехла смартфон носить неудобно, поэтому я очень советую вам сразу заказать чехол. Далее документация, ключ для извлечения прорезиненного слота под 2 нано-сим-карты и карту памяти microSD до 2 терабайт, это прям сильно. Кабель с USB-A на Type-C, блок питания на 68 Вт. Смартфон весит 203 грамма, а габариты его составляют 163 на 76 на 8,5 мм. Розыгрыши моря, читаем описание, какие сейчас актуальны, но 17 числа я расскажу, какие условия розыгрыша Honor Magic 5 Ultimate. Разыграем 5 Mi Band 7 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Все будет происходить на стриме, подписывайтесь с колоколом и не забудьте подписаться на телегу скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Там много всего полезного. Всегда. Приобрести Note 30 Pro можно в черной и золотистой расцветке. Внешне смартфон выглядит по мне неплохо, даже интересно. Грани прямые, но минус за пластиковую черную рамку по периметру экрана. Тыльная часть выполнена из стекла, во всяком случае так заявляет производитель, а рамка выполнена из пластмассы. Все по ощущениям пластмасса. Качество материалов не лучше, в руке смартфон лежит относительно удобно, не считая того, что он скользкий. Материалы не марки, в любом случае, как и все смартфоны, нужно носить это дело в чехле. На корпусе расположена кнопка питания со встроенным сканером отпечатков пальцев, качели регулировки громкости, разъем USB Type-C версии 2.0 с поддержкой функции OTG, микрофоны, динамики, звучание здесь стерео, настроенное совместно с JBL. Хотя это все рекламный ход, я вам скажу. Качество звука не худшее, но, скажем так, оно слегка хуже среднего. Вибромоторчик ужасен. Вы почувствуете такой вибро только в смартах, наверное, за 1006. И настроить силу вибрации нельзя. ИК-порта не завезли, но есть мини-джек, за что спасибо. Защита от воды и пыли класса IP53, что уже неплохо. Летим дальше. Смартфон оснащен AMOLED-дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2400 на 1080 пикселей. Рамки небольшие, подбородок в наличии, но он тоже не громадный. Плотность пикселей 395 ppi, соотношение сторон 20 к 9. Контрастность 5 миллионов к 1. 10-битный экран имеет цветовой охват 100% DCI-P3. При прямом попадании света на экран яркости не хватает, так как максимальная яркость 900 нит. Но пользоваться смартфоном в целом можно. В помещении вообще шик, потому что по ощущениям они задрали автояркость такую же, как и обычную яркость. Подсветка неравномерная. Это, кстати, у большинства смартфонов. Частота обновления экрана максимум 120 Гц. В настройках также можно выбрать автоматический режим. Тач на 360 Гц. Результаты теста на частоту дискретизации касания вы можете наблюдать на экране, и они не очень плохие. Мультитач на борту, экран откликается на 10 касаний одновременно. Показатели шима хорошие. У меня лично глаза от данной модели не устают, но для людей, которые чувствительны к шиму, данный экран может доставлять дискомфорт при длительном использовании, но не сильный. Далее, разблокировать экран можно при помощи сканера отпечатков пальцев, внедренного в кнопку блокировки, распознавания лица и стандартными способами разблокировки. Сканер отпечатков пальцев, на удивление, работает хорошо, притом завести один и тот же палец несколько раз нельзя. Распознавание лица срабатывает неплохо, даже под углом, хоть и долго. Но это не удивительно, учитывая процессор. Внести биометрические данные можно только одного лица. Перейдем же к самому интересному. Процессор установлен 8-ядерный MediaTek Helio G99. Если вы погуглите и без меня, вы будете улыбаться, сколько стоят смартфоны на этом процессоре, но не будем. Здесь у нас техпроцесс стандартный 6 нанометров,
параметров, максимальная частота 2,2 ГГц, графический процессор Mali G57MC2, интерфейс XOS в версии 13 на базе Android 13 версии. Оперативная память LPDDR4X на 8 ГБ, на коробке 16 написано, потому что 8 внутренний, и 8 вы еще можете расширить, но это все вообще лютый маркетинг, и ничем это вам не поможет. Внутренняя память UFS 2.2 на 256 ГБ, имеется поддержка Wi-Fi 5 серии, для 4G есть 7 и 20 бенд, связь смартфон ловит хорошо, звучание при разговоре неплохое, микрофоны, как и датчик приближения, меня не подводили. Bluetooth версии 5.2, NFC поддерживается, что хорошо, так как можно установить MirPay и спокойно оплачивать покупки NFC модулем. GPS-тест показывает точность стандартно в 1 метр. За 1 час игры при одновременном стриминге на Твиче в 720p смартфон поедает примерно 24% заряда в час. И это неплохо. При том, что если без стриминга, то он может поедать и 12%. Яркость вообще не сбрасывает, но смартфон перегревается и с тачем работает не лучшим образом. Фронтальная часть у меня была 40 градусов. Притом емкость аккумулятора здесь 5000 мАч, в PC-марке он выдал 6 часов 19 минут, очень даже скромно, и выбил он 11782 балла, вот это уже неплохо. Перейдем уже к тестам. Тротлинг-тест он прошел довольно стабильно, но прямо скажу, убого, 200 гипсов это вообще ни о чем. В Geekbench 6 в синглкоре 738, в мультикоре 1990. Кстати, я чуть не забыл, у него есть и беспроводная зарядка на 15 Вт. От 0 до сотки в среднем у меня заряжался за 55 минут. Не быстро, но и не медленно. Что он показывает в Wildlife в 3D-марке, вы видите прекрасно. Если говорить про Antutu, его 400 тысяч баллов, которые уже есть. Это неплохо, но тут больше Antutu допилили, чем сам смартфон. Повторяюсь, ему никакие обновы не прилетали. Притом Storage тест показал ультра скромные 43 тысячи. Перейдем же к великим и ужасным камерам. С тыльной части расположили тройной блок камер и Quad LED вспышку. Ультраширика здесь нет. Основной сенсор Samsung HM6 на 108 мегапикселей, плюс еще 2 затычки по 2 мегапикселя. Все работает плохо, увидите примеры. Сверхширика нет, запись видео доступна в максимальном разрешении 2К, есть еще 1080p 60 FPS, потому что 2К в 30 FPS выглядит, скажем так, непрезентабельно, если мягко. Цифровая стабилизация на борту, но отрабатывает она плохо. Фронтальный сенсор на 32 мегапикселя находится в верхней части экрана. У него максимальное разрешение для съемки также 2К 30 FPS. Но лучше снимать, разумеется, все это дело в 1080p 30 FPS. Притом на фронталке 1080p 60 FPS отсутствуют. Исходя из характеристик, по большей части его можно использовать только для фото, либо сравнивать грамотно Infinix с самими же Infinix'ами или с каким-нибудь техно. Тогда будет выглядеть нормально. 2К 30 FPS, и пока отношение к камере крайне негативное, во всяком случае, как по фото. По видео может быть какая-нибудь другая история. Может быть. Надо уже будет смотреть на экране. Вы сейчас это уже видите. Еще немного 2К 30 FPS. Лучше, конечно, снимать 1080p 60 FPS. Вот так сможете снимать рынок с этого девайса. 1080p 60 FPS. Довольно интересная рыбка. А вот там фотографируется с ударом. Все стандартно. 1080p 60 FPS. По идее, здесь, кстати, должны скаты приплыть. Но пока их нет. И вот так вы сможете лицезреть дивный морской мир. Не так тут и много, но все равно много. Красиво. Да. Еще немного съемки. Мне кажется, никто на этот смартфон столько не снимал. Я, кажется, знаю почему. Фронталка, пример работы. И вот так вы сможете себя снимать при недостаточном освещении, либо снимать какие-то объекты. Вот такой вот объект размером с меня, если не больше. Первый раз вижу такую альтернативу кондиционеру в машины. Ну и заодно вы посмотрели 1080p 60 FPS. Так, здесь у меня сразу две плохие идеи. Первая — это то, что я снимаю на Infinix движение, но может быть вам интересно. И вторая — то, что, разумеется, с руки снимать нельзя, обязательно руками, в шлеме и контроль за дорогой. Вот так примерно вы сможете снимать. Картинка ужасна, можете посмотреть для примера, как другие смартфоны справляются. Здесь я не вижу никакого вида стабилизации, все в шумах и в принципе, но в то же время
все равно все снимает лучше, чем это дело. Минусы. Программное обеспечение глючит, ужасный вибро, просто безумно дешевый. Нет поддержки 5G сетей, нет сверхширика, качество динамиков оставляет желать лучшего. Пластиковая рамка с фронтальной части очень сильно его дешевит, по мне. Нет АК-порта, и сборка мне лично не особо понравилась. Плюс я отнесу к минусам также еще цену. Ее можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Я не знаю, в каком измерении стали жить Infinix. Мне кажется, что их промо-акции и маркетинговые штуковины на них самих повлияли. Им столько рассказывали на разных площадках про то, какие они хорошие, что они реально подумали, что они хорошие, и можно взвинтить ценник. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Огромное спасибо всем, кто посмотрел. Знаете, вы помогаете проекту. Резюмировать я буду не на смартфон, как обычно, а резюмировать я буду на камеру. Почему? Потому что смартфон снимает мрачно. У меня все время спрашивают, вот почему у тебя такие негативные обзоры? Они у меня не негативные, я просто вам рассказываю, что показывает девайс. У него есть сильные стороны, он у меня там не вылетел в Твиче, пусть он 1080p не вывез, ну и ладно. Но у меня фетиш, как у большинства покупателей, ценник. То есть эта штука, ты купил ее за 20, за сколько ты можешь ее продать? 12. Ну, мне кажется, 12 я его продам. 13. Это предел. Почему? Потому что это Infinix. Что за эти деньги можно купить? Друзья, вы докидываете пару тысяч, покупаете X5 Pro, не докидываете ничего, покупаете дешевле X5 с лучшим процессором, а процессор, на минуточку, самое дорогое в смартфоне, и логично, что с лучшим программным обеспечением, лучшими фото, лучше видео, и вы на нем практически ничего не теряете при продаже. Вот эти вот штуки все, одноразовые, они очень крутые. Когда ты их покупаешь третьим телефоном, который планируешь потом выбросить за 12, за 10 тысяч рублей, либо бабушке, дедушке, чтобы не жалко было потерять. Но когда они ставят ценник, оторванный от реальности максимально, я не буду вам рассказывать про то, что здесь у меня зависала камера. Я не буду вам рассказывать, что он скользкий, выглядит дешево, вот эти грани, несимметричные какие-то, там, не знаю, салазки под сим-карту. Это все мелочи жизни. Самое важное – это цена и возможности, что вы можете за это приобрести. Вы можете половину парка Realme купить смартфонов средняков прошлого года, которые будут на 3 головы выше, чем это дело. Я вам просто навскидку сказал про тот же Poco. Можно выбрать из Xiaomi, Redmi Note, которые будут рвать его как тузи-грелку везде и вся, и вы сможете их продать. Поэтому Infinix, если вы смотрите меня, или кто-то, кто продает, я уверен, продавцы сейчас также сидят, думают, вот все-таки выпустил Саня обзор, спасибо ему большое, люди сейчас побегут покупать. Еще раз, Infinix круто, могу рекомендовать, в 12 тысяч рублей. Ну и мы понимаем для чего. Это потому что ультрабюджетники от Realme и Xiaomi тормозят также. Покупать вот это дело по мне нельзя. Поэтому всем, кому подходит такая подача информации, ставим лайк за труды. Если вы не согласны с чем-то, и у вас этот волшебный смартфон, который вы купили за 21, и друг у вас купил за 23, и вы очень рады, потому что он волшебен, мне уже писали в комментариях, я уверен, что это продавцы, что у меня вся линейка Infinix, и все родители и знакомые ходят только с ними, напишите. У нас 20% по, получается, статистике с одним мракобесным брендом страны ходит. Но мне кажется, они просто не знают, что такое YouTube, и им лень посмотреть обзор, либо у них никогда не было в руках девайсов первого эшелона. В целом, он прошел все, он молодец. Поэтому девайсу от меня, да, за 1000 так, 12. Добра и удачи вам, дорогие друзья.